Ребятушки, hello, как говорится. Приветствуем вас в штате Флорида, Форт Лодердейл. Это город недалеко от Майами, Соединенные Штаты Америки. Как вы знаете, у нас на канале много видео на тему того, сколько стоят гаджеты в разных странах мира. И многие из вас в комментариях писали: расскажите, сколько стоят тачки в разных городах мира, особенно в Соединенных Штатах Америки. Мы сегодня решили пойти еще дальше. Мы находимся в гостях у компании Gateway Classic Cars. И как написано на их сайте, это крупнейший в США и в мире продавец классических и необычных автомобилей. По всей стране, в разных городах Америки у них 18 ангаров. Более 3000 машин в продаже. И, как вы знаете, мы не канал про автомобили, но сегодня мы посмотрим, сколько стоят классические, легендарные американские автомобили в Америке. О, интересно, кстати, смотрите. Значит, они поехали на тест-драйв, они выбрали этот автомобиль. Это дерево. Значит, вот перед нами ангар. Куда можно просто прийти, как в магазин. И вот там стоят тачки, много тачек. Заходим. Ребятушки, масочку придется надеть. В ангаре вообще никого нет, но сказали закон. Под камерами находимся, будем ходить в маске. Это просто пещера Аладдина. Здесь столько всего. Ну, цены очень сильно разные. Но вот просто для ориентира. Вот это вот. Это у нас Chevrolet Camaro Z28. Вот как думаете, сколько она стоит? $20 тысяч. В рублях это вот столько. А сколько стоит новый Polo? Вот столько. Короче говоря, топ-10, погнали. Итак, первое место. Ну, как бы не первое место, просто первое в списке. Вот это вот. Машина называется Chevrolet Bel Air. 1955 год. Двухцветный кузов. Двигатель V8. 35 780 миль пробег. Виниловый салон. Роскошный диван. Вместо привычных двух сидений подстаканники. Но эта тачка на самом деле стоит прилично. Мы решили так с дорогих начать. $52 тысячи. Дальше. Пункт номер 2 – это Chevrolet Impala SS, 1964 год. Задокументированный пробег у нее 4000 миль. Ну, настоящий или нет, счетчик-то старый, легко скрутить. А здесь у нас движок V8, 283 лошадиные силы, коробка автомат. И еще одна интересная цифра: в 1964 году эта машина стоила $3391.70. Даже чек сохранился. Стоимость этого автомобиля, этот год, этот внешний вид – $33 тысячи. Вот за это. Ладно, значит, очень много фордов. Легенда. Ford Mustang Convertible. 6-цилиндровый двигатель, трехступенчатая коробка автомат, 62 тысячи миль пробег, подтвержденный 62 тысячи миль, ценник $32 тысячи. Четвертое место, вернее, четвертая позиция. Какая внешность, а? Помните фильм «Время, кажется»? Что будем делать, сэр? То, что всегда. Искать время. Итак, $29 тысяч. А, нет, смотри, уже подорожал, 33, на сайте у них 29 стоит. Скидки они делают, на самом деле, можно торговаться. Когда мы готовили, кстати, список машин, приехали, двух машин уже нет. С утра купили, кому-то повезло. Но русский человек любит внедорожники. Русский человек знает, что американская машина — это еще и Хаммер. Хаммер здесь тоже стоит, причем, естественно, H1. Смотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 шагов не потребовалось, чтобы обойти Линкольн Премьер. Короче, Хаммер H1, внедорожник, стоит здесь и стоит $65 тысяч. Недешево, да, зато полный привод. Это у нас кабрио, повторюсь. Четырехступенчатая у нас коробка передач. Да, салон тоже практически в идеальном состоянии. Тачка четырехместная, большой багажник. Шестая позиция, 1980 стоп, 4 год. Dodge Ram Charger AW100 Prospector. Ну, как думаете, сколько? Она в отличном состоянии, ну, по крайней мере, внешне уж точно. $18 тысяч. Салон, посмотрите, 5,2 литра движок, V8, кожа, никаких царапин, трещин. Пробег у этой машины 50 тысяч миль, в километрах этого столько. И есть полная история всех ремонтов, всех посещений сервисов. Тачка, что называется, вот точно сел и поехал. 1988 год, Rolls-Royce Silver Spur. Смотрим ценник. $19 тысяч. В 1988 году, когда выпустили эту машину, ее продали тиражом 692 экземпляра здесь, в Америке. Многие из них, естественно, уже не на ходу, а это в идеальном состоянии. То есть это еще и классный коллекционный экземпляр. Ну и просто на ней можно кататься хоть каждый день.
Что у нас интересного? 6,8 литра, двигатель V8, трехступенчатая коробка автомат и пробег у нас 63 тысячи миль. Посмотрите на заднее кресло. Ну, легкие трещинки есть, но выглядит отлично. Напомним ценник. За Rolls-Royce, 88 года, но тем не менее 19 тысяч долларов. Я думаю, что торг возможен. Ребятушки, конечно, Mercedes 65 года, правда, 65 года Мерс. 18 тысяч долларов. Некоторые технические подробности. Двигатель 2,2 литра, 6 цилиндров, четырехступенчатая коробка автомат. У нас полная история обслуживания этой машины. То есть, если вы хотите узнать, когда менялось масло, когда какие регламентные работы проводили, все абсолютно расписано, все бумаги на эту тачку есть. Немецкий автомобиль, новее, но тем не менее интересный аппарат. BMW Z4. Судя по информации на их сайте, у нас тут двигатель 2,5 литра, 24-клапанный, шестиступенчатая автоматическая трансмиссия, пробег 81 тысяча миль. 2003 год. Ценник за эту машину еще до того, как вы начнете торговаться, 15 тысяч долларов. Она полностью на ходу. Но давайте вернемся к американским автомобилям. Есть еще классные машины, все-таки мы находимся в Америке. Chevrolet El Camino. Да, та самая, на которой ездил Брэд Питт в фильме «Мексиканец». Обалдеть. El Camino. Вот эта вот машина. Двигатель 5 литров, V8, 305 лошадиных сил, пробег 15 тысяч километров, но насчет пробега они говорят не уверены, возможно он чуть больше. Короче, вот эта тачка стоит прямо сейчас, Chevrolet El Camino, 87 год. 15 тысяч долларов за El Camino. 1980 год, Chevrolet Corvette желтого цвета, с отличным протектором на резине, между прочим. Салон черная кожа, коробка автомат, пробег 73 342 мили. Надеюсь, что довольно точный. Короче говоря, эта машина стоит 16 тысяч долларов. И вы, наверное, думаете, за эти деньги там под капотом какая-то ржавая непонятно что. Давайте посмотрим. Ready to run. Turn the key, you go. Really? Every car here. Каждая машина, сел и поехал, каждая машина. Это Corvette Z06, 1600 лошадиных сил. О-хо-хо-хо-воу-воу. Что-то мы отвлеклись, мы вот туда вот шли. Пойдем. Вот салон кабриолет. Вот все салоны выглядят примерно так. Я имею в виду чистоту, качество, внешность, ключи лежат в каждой машине. Ну тут надо верить, никто такой ерундой не занимается. Это кабрио, крыша работает, все работает. Но, ребятки, представим, что у вас прям совсем небольшой бюджет. Вот, пожалуйста. Думаю, что на ней ездили быстро, но тем не менее машина полностью на ходу. Выглядит хорошо, правда, коробка механика, но нашему человеку коробка механика – это привычная история. Так вот, это у нас Pontiac Firebird, 95 год. Мы начали со слов про небольшой бюджет. 11 500 долларов за эту машину, которая полностью на ходу. Pontiac Firebird. Если у вас еще меньше, скромнее бюджета, можно взять неплохой кабрио. Это Ford Mustang LX8, 88 год, двигатель 5 литров. В 2018 году был полностью перекрашен. До того, как вы начнете торговаться, а торговаться можно, эта тачка стоит 8 тысяч долларов. Ну и, так сказать, бонус-трек, небольшой бонус-трек. Бусик Volkswagen. Многие из вас любят бусики. Пойдем посмотрим. Вот эта вот машина, транспортер комби, 71 год, 4 цилиндра, 1.6 двигатель. В прекрасном состоянии у нас салон, разве что пыль протереть, коробка, естественно, механика, 28 тысяч долларов. Естественно, у ребят есть разные необычные тачки, кастомные, так сказать, хот-роды в том числе. Да, вот давайте одну вам покажем. В таком вот виде вот эта вот машина стоит 31 тысячу долларов. Вы можете поторговаться, прийти, сесть и уехать на ней отсюда куда хотите. Ну и самое главное в этой машине на самом деле не то, как она выглядит, хотя, естественно, это тоже важно, а то, как она звучит. Будьте добры. Ребятушки, спасибо, что посмотрели. Вот такое вот немножко нестандартное, необычное видео, но многие просили рассказать, сколько стоят машины в разных странах мира. Мы решили показать вам классические американские машины. Сколько здесь еще всего интересного рассказывать и рассказывать. Это багажник, это дополнительные сиденья. Можно сюда сесть, официально ехать. Вот это вот все на ходу. Оно ездит, можно купить и уехать на этой машине отсюда. Спасибо, что посмотрели. С удовольствием почитаем ваши комментарии. Разумеется, все это тоже можно купить в России, но стоит немножко дороже. Ждем ваши комментарии. Увидимся. Пока.